смотрит старик, слушает, незаметно время летит, на земле уже вечер близок. И тут вспомнил старик о своей старухе. Верно, ждет она, не дождется, пора и домой. Простился старик с лунной девой, простился со звездами, а зайцы его до самых ворот проводили. Будь здоров. Спускаться-то скорее, чем подниматься. Вот звезды стали маленькими-маленькими, а скоро и совсем из виду пропали, а внизу земля показалась. Сперва была она смаковое зернышко. Смаковое зернышко.